Вот мужик как-то сказывал, у него было. Как зачали одно время стуки по всему дому, так прям не уснешь. Проверял, нет ничего. Намучились, а все сдукает и сдукает. Пригласил одного деда. Походил тот по дому, во все углы заглянул. Пошептал. Что-то еще, видно, сделал. Пропало после этого. Затих тогда домовой.